Ох, попадете в переплет с подвалами, трактирами, не пейте ночи напролет с лукавыми сатирами, не пойте песен, да не в такт, с нетрезвыми селенами, но, может быть, лишь там и так вы встретитесь с Еленой. И, как стрижи из-под стрихи, лишь успевай, заучивай, слетят и сложатся в стихи легчайшие созвучия. Перепишите их в тетрадь, их переплет ленивый, но не давайте лишь читать тетрадь эту ленивую. О винах, брошках, о шелках, о золотой тесьмели, но осторожно, о стихах не говорите с нею. И, пролетая в вышине над горными селениями, не признавайтесь лишь, о нет, в любви своей Еленевой. Иначе слово вам мое, как я кольцо в Дарьяле, вы потеряете ее, как все дни.